Эй, всем привет, мои дорогие друзья! У микрофона, как обычно, я, брат по званию и... Кофеечек. Короче, сегодня мы будем играть в метель за Юджина. Погнали? В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. Стоит ли это комментировать вообще? На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Круто. Вдруг во всей деревне... Так, все, мы за Юджина. Вот тут вот деревяшечка. Угу. Нож сразу. Ничего себе. Тут у нас ничего нет. Можем по приколу что-нибудь поделать. Ладно. Нам сейчас надо отмычку, получается. Она вот тут вот. Я очень давно играл в это все. Так что, возможно, я буду очень тупить. Я там закол, да. Все, сейчас нам надо пойти. Вот, кстати, что это за люк? Расскажите, напишите в комментариях, кто знает. Вот что это за люк вообще? Я просто вот не знаю вообще, что это за люк. Вроде что-то утопство было на этот счет. И он что-то... Короче, Где тебя что-то было. замечают? Вернуться Ладно. обратно. Кстати, вот на белом снегу... А где снеговик? Помнишь, за Алана были, то снеговик был виден. Ничего не понимаю. Снеговик был виден. Вот там вот за окном у Алана. Жесть, а что тут не видно? Ладно. Ну вот очень хорошо то, что все такое однотонно белое. Потому что капканы очень хорошо видно. Видно капканы идеально. У нас есть, получается, гаечный ключ и отмычка. А что он к нам идет? Мы можем ему в яй кидать? Прям в морду. Погоди-ка. У нас есть... Что-то здесь не А у так. меня есть в руках вещь. Да. Ну, вроде все. Конечно, показалось, Дебик. Или нет, или да. Пошел нафиг. Это будет очень трудно, мне кажется, и долго. Потому что я очень и Потому что он очень очень долго давно... Да, кстати, потому что я очень давно не играл в метелюшку. Кстати, а почему собака не Кстати, я лает на нас? надеюсь на Семена, то, что я буду тоже играть. Потому что еще Чуть позже. Да, когда ты придешь этого чибика. Ну, хоть что-то я помню, то, что где-то что-то лежит. Я просто, правда, никогда еще вообще не играл в жизни. В метель. Так. Чё, куда нам идти? Не знаю, зачем я это сделал. Вдруг в чем-то поможет. У нас тут, кстати, собачка есть. Еще одна. Да, Тося. За Тосю лайк. Она хорошая. А за окном идут метели, сугробы, а у меня... У тебя сугробы идут. А у меня тибилапук. А это что такое? Я понимать не хочу. Я походу не закрыл. Или, может быть, закрыл. Кстати, он заходит в клетку, когда мы что-то не делаем неправильно. Он нас сразу... Погоди-ка. Понял? Что-то Ладно, мы здесь это не пропускаем. так. Он нам нафиг не нужен. Так, все, он уходит. Мы открываем ушел. двери. Он ушел, да. Если быть точным. Я думаю, было лучше тебе идти в ту сторону. Какую? А что мне там Там делать? дверь же. Так там на ключ заперто. Блин, снег. Мне надо даже какой-то предмет. Ведерко. Метла. Метла. Вообще у меня есть идея одна. Очень такая. Рисковая. Да. Короче, у меня есть один... Я просто чуть не наступил. У меня есть очень одна рисковая идея. А именно сделать вот. Беги! Я бегу, не бойся. Я еще так успевал стул делать и вот так вот все делать, понял? Я успевал. Так, ладно, у нас есть ручка. А куда нам ручку? Куда ручка нужна? Для чего? Так, ручка нам нужна для... А для чего ручка нужна? Ручка вроде бы для шкафа нужна.
Какого? Там шкаф, который потом типа падает. Так нам открыть его надо, чел. Ну, Я вспомнил. Это нет, это для того, для щитка. Погоди-ка. Чтобы отключить. Что-то здесь не так. Да. А мы, кстати, выше этого, маньячилу. Вроде всё на месте. Маньяченька. Пошел нафиг. А что его собака не кусает? потому Не, что он говорит ей заткнись. да. Фу, плохой какой. Надо сбежать от него на зло ему. Ему надо на как ему по попе надавать. Совол. Теперь нам надо взять стул. И знаешь, что делать? Во-первых, пойти вот сюда вот. Во-вторых, нам надо пойти вот сюда вот. Тут крестиками указано. А вот. Я это успевал делать, вот это вот. Успевал делать, пока там еще звонок вот этот был. Пока Еще без... таймер был. Да-да-да. Прикинь, вот сюда вот стул ложить обратно. Нам надо сейчас включить свет. Включаем. Включили. Если быть точнее. И слушаем. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами. Тут у нас есть что-то. Ключик. Отлично. Так что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи и через... Ладно, мы это все слушали еще давным-давно. Ты помнишь? Я помню, например. страшные штучки замороченные. Он нас кусал сейчас. Чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты Я все не могу больше ничего делать. Главное на капкан не наступить. Будет бобо. Это будет фейл. Фейл всех фейлов в фейле. Да, блин, я ключ беру. Сейчас надо будет заспидранить. Ручка. Ручка у нас другая. Там, короче, ручка нужна. Так, хорошо, ручка нам нужна. Дальше. Алло, дос. Тут капканов не было, слава богу. Теперь можно смотреть. Ой, я чуть на капкан не наступил. Ладно, сейчас нам надо, получается, посмотреть этот пароль. На горшке сидел король. 657. 657. И последний. 657. А, нет, там вроде. Да. 657. Окей. Дверочка. Так, нам надо сразу все выключать. Берем метлу. Сейчас открываем сразу, чиним и... А, не-не-не, метла нам не нужна сейчас. Да, Убираем там пока надо что. эту прорезать. Сначала, да. Это что? Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевку целый час. Как вдруг стянулись тучи в небе. Погас огонь костра из-за дождя. Исчезли звезды. Остался месяц и грустный взгляд у рыбака. Ничего не понял, но очень интересно. Вон. Ключи берем. Да блин, нафиг мне это надо. И сейчас надо быстро Сейчас нам надо, знаешь, что сделать? перерезать и убирать. Во-первых, это убирать. Выключать. Выключать, да без разницы. Брать метлу. Нет, нам потом надо... А он чуть не встал. Молодец. Ключи у нас вот эти вот. От. Ой-ё. Так, от этого шкафчика у нас есть смазка. Сначала смазку делаем, потом все остальное окей. Сколько там вооружены. Да-да-да.
Так, ладно, смазка у нас есть, это уже хорошо. Прямо отлетела. Берем дверная рукоятка. Топор. Почему Берем мы не, топор. не можем... Почему, этим да, топором- мы не можем топором топором убить? этим зарубить этого манчелу? Да вообще. Так, смотри, ведь так выдвигаем. Там ведь это была выдвинута, да. Все. Метла. Берем, выключаем. Ладно, давай включим свет. Ну, типа... На всякий пожарный. Да, потому что не видно. Сейчас придется резать его. Раз, два, три, все. Метлу на место. Я вообще не смущает то, что у нас открыта как бы дверь. Мы ее с помощью ключа открыли. Вот эту вот. Вот. Эту. И ту. Что? Ладно. Если вы хотите, кстати, можем еще хорроры другие попроходить. Спрячься Так все. она У там уже него есть вилла. Дебил, вы можете его проткнуть. Кстати, Он тут даже есть... на него не нападет, потому что... Кстати, самый тупой идиот... Ладно, можно было на этот шкафчик залезть, а потом... И выбраться. оттуда. Выбраться. Там довольно большая дверь. Или выбраться вообще нафиг на забор. Так, Перелезть через забор. погоди-ка. Что-то здесь что не не так, так. погоди? Лампочка нормально. Вроде Лампочка норм, сосед. Вот фу, сосед говорю. Сосед. Маньяк. Я уже У тебя привык. сосед маньяк? Нет. Ты такой, да. No. Так, То надо. есть команда не тебя. Нам сейчас надо, получается, знаешь, куда этот магнит? Я знаю. Угадай, куда? Колодцы. Рукоятки нету. Можно даже не включать. Чтобы не забыть потом. И убегаем. Дайте какой-то нафиг шум. Дебил, что ли? Кстати, он заметит, если мы съедим колбасу. Это будет тупо. Самый тупой фейл в мире, если мы Да, съедим вообще, колбасу. тут все разрушено, блин, все открыто. Съели колбасу. Да, помнишь, как в первой части веревка? Какалели кака, коки-мака, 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 коки-мака. Кому сказал, слышь, мне что ли, а? Ты видел мои Ну, тут вообще просто баночки? баночки Ты мои баночки видел? А где мои ноги? Где? Понятно? Баночки Ты мои есть. баночки видел? Ты видел мои булочки? Хлеб съел. А? Так, Что погоди. с руками? Что Что-то тебе с руками? здесь не Они так. сжаты или что с ними? Они вот так вот. Ладно, мы на паузу поставим. Вот так. Короче, вот мы и тут. Нам надо что-то тут взять. Это мы не будем брать. А теперь вопрос. Где все, если нет ничего? Супер вопрос. Ну, пробка, давай топором срубим. Почему пробка не может топором срубить? Согласен. Ладно, подумаем. Смотрите, я, короче, вспомнил, что нам надо сделать. Так, да. Ты тоже понял? Нет. Я говорю, я не играла ни разу. Угу. Что за шум? Это не мы. Мы просто гуляем. Гуляем на твоей территории. Ну вот. А что такого? Гладим собачку. А вот штопором нам уже надо, знаешь, что сделать? Пробку вынуть. Так что ждем. Короче, вот тут вот мы уже должны штопором кое-что сделать. Что с водой? Почему она такая грязная? Теперь уходим и ждем, идем и вообще все. Короче, вот мы уже вот так вот делаем. Делаем Ждем. махинации. Да. 3 раза прокрутили. 4-й, точнее. Еще нам придется Ключ, а знаешь, от чего он? ключ. От чего? Ну, отгадай. От чего-то. Да. Я молодец. Молодец, молодец. Мы сейчас сбежим, наверное. Веревка, чтобы повеситься. А? Веревка, чтобы повеситься. Осуждаю. Осуждаю. Никому
Никому не советую веситься. Вот именно. Это плохо. И больно. Не говори. А, подожди, мы что, это пробовали? Давили. Давили. Парень. Моя нога! О, какого черта ты лаешь? Не знаю. Отличное место, чтобы спрятаться. Вот именно, давайте спрячемся вместе все. Все, мы спрятались. А что будет, если мы не будем вылезать? Он нас не найдет или найдет? Дебик. А мы тут, лох. Ха-ха-ха. О, книжки, давай почитаем книжки. Заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ты гад! Да кто гад? Сам ты гад. Решил поиграть в прятки! Че он так ходит? Да, Давай. мы любим прятки. Очень. Бежим. Она нас кусает? Ну, живо открывай дверь. Лох. Су! Он нас сейчас поймает, кстати. Слушайте, он нас сейчас поймает. Сейчас нам кранты. Слушай. Ладно. Ладно, давайте уже заканчивать. Вот такое получилось видео. Надеюсь, вам понравится. Попался! Ладно, но надеюсь, вам понравилось. Но если вы хотите, чтобы мы еще раз поиграли в хоррор, тогда поставьте лайки. Очень надеюсь, что вы поставите. Потому что мы вернулись. Один лайк уже есть. Да. Так, ладно, вот такое получилось видео. Так что всем пока. С вами был я, брат по званию, и... Офигеть, всем хороших выходных. Да, всем пока.